Доброго времени суток, дорогие друзья! Сегодня проект «Мы вам покажем» находится в студии, где творят и созидают. И здесь создается красота. Знакомьтесь, это основатель студии Татьяна Матвеева. Татьяна, здравствуйте. Здравствуйте, Дарья. Что мы будем сегодня делать? Давайте сразу уже к делу. Так, сегодня я бы хотела вам показать, как изготавливаются гипсовые скульптуры. То есть мы с вами сделаем вазочку, подставку и статуэточки. Ну, то есть вот готовые работы, да? Да. И давайте немножечко обсудим, в чем прелесть, в принципе, вот этого материала, как гипс, да? И вот насколько сложно создавать подобные арт-объекты, я бы сказала. Ну, в принципе, сложностей так таковых у нас нету. Единственное, что гипс у нас очень хрупкий, и поэтому лучше, когда уже изделие у нас полностью высыхает, покрывать его обязательно грунтом, лаком, либо добавлять клей ПВА уже непосредственно в гипс, когда мы замешиваем смесь. Вот. А зачастую, получается, такие вот красивые вещи, это больше про декор, да? То есть в пищу мы не используем это с пищей? Для пищи как бы желательно, конечно, не использовать, но можно использовать его, чтобы положить украшения, также свечи туда заливаем, либо делаем вазы, и можно как для сухоцветов. И если также есть стеклянные колбы с гипсом, то можно водичку налить и уже поставить как живой вазочка, цветок. да? Да, как вазочка. Вот здесь, получается, в этой картине тут из гипса только вот да, силуэт лица. Силуэт, да, а вот это все уже просто ручная работа. Да. Ну а так это, конечно, сейчас очень модно, да, вот такие подобные, да, статуэточки, это добавляет такой, ну не знаю, какую-то романтику, что ли, в интерьер, да. Ну и в целом, в основном больше это, конечно, шкатулочки, какие-то сосуды, да, для хранения чего-либо, да. Ну, в основном, да, используют как шкатулки, и вот я говорю, как для свечей, ну и просто как элемент декора. Хорошо, но сегодня, конечно же, у нас мастер-класс будет в прямом эфире, поэтому мы ограничены временем, болтать долго не будем, сразу приступим уже к практической части. С чего все начинается? Так, ну для того, чтобы создать нам какую-то скульптуру, так скажем, нам непосредственно нужны силиконовые молды, которые вы сейчас обработаете специальным раствором. Это у нас готовые, да, необходимо отметить, да, что да, это уже готовые. Молды для тех, кто не знает, что это такое. Это, по сути, формочка, да, или как? Да, силиконовая форма. Так, что я должна сделать? Просто брызгаем, получается, туда чуть-чуть. Вот это для того, чтобы у нас меньше пузырей скапливалось. Так, а мне нужна специальная силиконовая емкость для того, чтобы, собственно, замешать гипс. Вот. Так, вот здесь, наверное, самое важное, внимание, да, нам необходимо пропорции обязательно, да, соблюдать, или вы делаете все на глаз? Я в основном сейчас на глаз делаю, но вообще кто как делает, кто один к одному замешивает, кто один к двум, ну, то есть 2 гипса, 1 вода, в зависимости от самого гипса. У меня сейчас гипс Г22, то есть, ну, в принципе, можно его и так залить. Но мне больше нравится работать на гипсе Г16, так как он более белый, и скульптурки получаются более такие насыщенные белые. Так, то есть у нас есть Г16 и Г22. И Г22, то есть вариантов не так уж много, да, но вы советуете больше... Ну, как по мне, да, Г16. Г16. Больше. А если визуально, допустим, вот на изделиях Г16, это вот это? Да, Это Г16. А вот это вот, ну, тут уже с красителем, ну, вот, например, стоит вот еще это. не покрытая ничем. Да, То это есть, у нас Г22. Не знаю, визуально будет видно или нет сейчас телезрителям, да, вот Г16, Г22. То есть это чисто только в оттенке, да, гипса разница? Да. А по качеству, по плотности все? Нет, они не отличаются особо А ничем. вот то, что здесь у нас такая поверхность глянцевая, это чем-то? Это уже лаком покрыто, бесцветным глянцевым лаком. Но изделие из гипса смотрится хорошо как и под лаком, так и без лака, да? То есть вот кто-то предпочитает вот такую матовую поверхность, да. Кто-то глянцевую. Это уже да? как на любителя идет. Да, да, да. Так, гипс я замешала. Так. А какая консистенция должна быть, Татьяна? Консистенция, ну, тут опять же, если у нас какая-то большая форма, то мы заливаем более такую густую форму, чтобы можно, пока она заливалась, потом еще хорошо простучать. Если такие маленькие, то консистенция, ну, такого жидкого йогурта, например. Ну, давайте здесь покажем примерно плюс-минус, да? Посмотрите. Вот такая. Ну, это плюс-минус как на тесто на блины. Так, Дарья, даю вам 2 палочки. Окей. Это для того, что сейчас я залью гипс, и чтобы у нас пузырьки по поверхности не скопились, нужно будет простучать потом форму. Хорошо. Так, а я пока начинаю потихонечку заливать. Льем потихонечку для того, чтобы всю форму полностью залить.
Так, мы заполняем. А здесь есть какие-то нюансы? Можно ли как-то что-то сделать не так, ну, допустим, чтобы потом эта фигурка развалится? Нет? Если переборщить воды, то гипс начнет крошиться. То есть нужно соблюдать все-таки, да, какие-то пропорции. Угу. Хорошо. Так, теперь простукиваем аккуратно. Пока вы Палочкой? Да, Ой, мамочки. а ничего страшного. Так, Пока короче говоря, вот так простукиваете, я вот стучу. маленькие детальки залью. Да, вот видите, плюс в том, что ничего здесь просто так не остается, да? Даже вот остатки гипса, да, который остался условно, мы можем залить в какие-то мелкие, да, детальки. Да. И потом, кстати, вот на такие вот мелкие детальки можно добавлять любые ароматы, вплоть до парфюма. Угу. И, ну, чистый только, не обработанный ничем, ни грунтовкой, ни лаком. Добавляете, и можно использовать его как освежитель, например. Ароматизатор. да? Ароматизатор, да, там в машину ложат, в шкафы. Вот такие штучки, да? Да. Интересно. Вот пока наш гипс, вот начинаю простукивать, и видно, как заполняются детальки. Так, тут я переборщила. Даже когда вот так вот мы чуть-чуть борщим, Вот здесь вот, да? да, ничего страшного. Он сейчас начнет застывать. Вообще схватывается он минут Ой. за 10-15 в самом молде. Угу. Вот. Но вытаскивать я не советую его быстренько, потому что когда гипс мокрый, он начинает уже у нас ломаться. То есть в лучшем случае вот 15 минут он уже схватится, а ставить лучше на сколько? Ну, минут 30-40 это, ну, для такой вот формы, ну, достаточно. Вот, после того, как он уже у нас сформировался, мы достаем, вот, например, как я вчера вечером залила, Вот это? вот эта вот, да, форма. Угу. Вот я ее вчера вечером залила, и сейчас, наверное, чувствую, что вот такая холодная. Да. То есть там она еще влажность. Сырая как будто. Сырая, больше. да. Это вот сутки, оно только, ну, либо сегодня к ночи высохнет, либо завтра утром только приступлю к обработке. Ну, а по сути, в принципе, имея терпение, можно, ну, буквально, то есть за 2-3 дня сделать вот какую-то такую интересную вещь, да, допустим, условно, на подарок близким своим, да, ну, буквально пару дней. Да, ну вот это вот, например, грубо говоря, вот такие вот изделия я отливаю там за несколько часов. Ага. То есть я заливаю вот это вот все, и, ну, как, через минут 30-40 я вытаскиваю, и уже на просушку. Вот. А высыхает в естественных условиях, то есть естественным, да, или можно феном подсушить, или нежелательно? Так, ну, некоторые используют духовки. Вот. Но я боюсь, что он начнет трескаться, потому что смотрела много знатоков, и говорят, что потом как бы он быстро схватывается, высыхает, но потом становится тоже такой сыпкий, крошится. Есть вариант того, что все развалится, поэтому не надо использовать никаких духовых шкафов, просто вот оставили, и пусть оно само себе спокойненько высыхает. Так, ну и чтобы у нас, например, не просто белая была подставочка, мы можем добавить акриловую краску чуть-чуть. То есть мы капаем, но не размешиваем. Это вот мы делаем несколько капель можно. Это простая акриловая краска, да? Да, простая акриловая краска и вот такой вот узор. Так, не будет видно. Вот так вот формируем, получается, эту красочку. Такой вот узор у нас уже на гипсе получился. Ну-ка посмотрим. Покажем туда, да? Оно не выльется? А, нет, не должно. Вот так, смотрите. Вот такие узоры получились. Просто палочкой, да? Не надо полностью размешивать краску, нужно просто какие-то разводы создать. И? Так, и теперь мы заливаем, получается, непосредственно сам молд. И разводы уже выглядят совершенно по-другому. Ага. То есть это непредсказуемо. Ну да. И вот тут вот у нас уже гипс более густой. И чтобы у нас равномерно все распределилось, можно поднять его и вот так вот простучать. И тогда деталь у вас, вот подставочка будет примерно визуально выглядеть вот так, с такими интересными разводами, да? Да, и смотрим, если у нас не хватает до краев, то добавляем еще и также начинаем простукивать.
Итак, Татьяна, у нас еще осталось 2 молда. А что бы еще интересненького можно залить в эти формочки? Так, ну тут вот у нас есть блесточки. Мгм. Так, открываем блестки и можем чуть-чуть посыпать. И тогда у нас будет изделие уже с блестками. Когда оно высохнет, Мгм. будут блесточки там. Также можно добавить поталь. То есть это все на моменте заливки, да, должно быть, отлива? Да. Если его смешать, то как бы гипс замешается сам. Мгм. Ну и так поглотит, скажем, блеск наших блесточек. Поэтому мы это кладем на дно. Да, можно вот так вот по стеночкам попробовать. Так. Тут главное не переборщить, да? Но если переборщить, то будет как большое блестящее пятно, но не очень будет эстетично И смотреться. оно должно быть местами, да, я так понимаю, не везде, да? Тут уже по желанию. Ну, можно быть сорокой, конечно, и Ну да. туда просто всего максимально Можно насыпать. совместить, например, блесточки и также добавить поталь. Сюда чисто поталь, например, уже сделать. Либо оставить также это все с блестками, а тут чисто поталь. Ну, так, вот здесь вот творческие процессы проявляются, да? И, кстати говоря, подобный мастер-класс может пройти же любой, даже человек, не имеющий творческого образования или хотя бы интереса к этому, потому что в любом случае что-то красивое да получится однозначно. Да, тут вообще как бы не нужно никаких навыков. Главное гипс, Мгм. холодная вода, венчик и форму, куда можно это все залить. Так, значит, здесь у нас будет просто подставочка, да, с блесками, а здесь будет Поталь. силуэт с поталью, да? Просто вот Мгм. так кладу туда и все. Да, и кисточкой можно прижать. Они вот так кусочками будут, да? Да, тут вот у нас тоже. Где положу, там и будет, да? Ну, если гипс не сместит, ну, там смещение минимальное будет. Мгм. Ну, то есть при размещении потали надо тоже немножечко проявить какой-то творческий подход, чтобы не были кусочек тут, кусочек там, все равно какая-то логика должна быть или Тут допустимо. уже на усмотрение самого человека, кому как нравится. Кто-то прям кладет вообще полностью все из потали, но опять же потом при высыхании поталь может чуть-чуть упасть. Переместиться, отвалиться, да? Да, ну можно так скажем, затереть затирочкой специальной, вот, и подклеить. Когда уже покрываем лаком, вот, поталь очень хорошо ложится на лак. А, то есть если даже где-то отвалилось, добавить, исправить можно, да? Мгм. Такс. А еще вот сегодня же вообще мир вот изделий с гипсом, он такой огромный, да? Вы, наверное, смотрите там зарубежные какие-то, да, паблики. И вот что бы хотелось сделать, я не знаю, из гипса, вот, или в Якутск может привезти что-то новенькое, необычное. Или, может быть, самой сделать хочется что-то вот такое прям невероятное. Или видели и вас там впечатлило. Да, кстати, вот у зарубежных очень много таких гипсовых изделий, которые вот просто вот смотришь и думаешь, блин, почему бы мне такое не сделать? Мгм. Они сочетают различные виды красок, они сочетают блестки, ту же самую поталь. Они даже бывают делают вот такие вот подставочки и потом просто их ломают. Мгм. Одну часть они уже ложат, получается, готовую, а вторую заливают, например, акриловую блестящую, насыщенную, прям глянцевую, такую под золото, и заливают уже сверху. То есть Вот. сочетают, да? Сочетают, и получаются такие вот как бы переломанные, но очень красивые вещи. Так, Да. пока болтали, нет, гипс чуть-чуть. Так, Вот застыл. вот видите, моментально да, Мгм. засыхает, поэтому тут надо ловить момент еще. А то можно заболтаться, и там уже в миске просто засохнет. А еще вот, допустим, такой момент, да, ну, высохло, да, изделие, и при, там, я не знаю, упало, разбилось, мы можем как-то растворить заново эту историю или нет? Или если он уже засох, значит засох. Так, в принципе, можно, но это очень такой, так скажем, трудоемкий процесс будет, потому что половину нужно будет, как правило, сточить, измельчить, потом также все это в молот обратно разложить. Вот. То есть оно того не стоит, да? Да, лучше перезалить новую фигуру, вот, и сделать уже непосредственно новое. Ну а так, вот я использую силиконовую форму Угу. для замеса гипса. А многие используют пластиковую, чтобы сразу потом выкинуть. Потому что мы после того, как сделали гипс, мы оставляем это все, получается, в нашей таре. То есть мы не сливаем это в раковины, там, в санузлы или еще куда-то. Потому что гипс
может привести к очень сильным таким засорам. Он не вымывается. Вот это проще всего его оставить, он высыхает. И потом уже шпателями, лопаточками со стеночек это все убираем и выкидываем в мусорное ведро. И вот, например, гипс у нас уже такой густенький совсем стал. Сейчас мы его вот так вот доложим и распределим. Так же, чтобы он равномерно у нас разошелся, мы простукиваем это все дело. Да, обратите внимание на то, что первые наши фигурки, пока вот мы заливаем, остальные уже практически высохли, да, скорее всего. Так, ну да, они уже, получается, вот у нас приобрели форму в самом молде. Вот, то есть гипс уже никуда не выливается. Он у нас спокойно лежит, отдыхает. Если потрогать, он будет теплый. То То есть происходит какой-то химический процесс, да, да? гипс идет с нагревающим таким Ну элементом. да, есть, ощущается тепло. Так, пока Так, наша... четвертая есть и заключительная. Мы подготовили тут молд уже с поталью, и сейчас мы уже его будем заливать. Так, палочки для простукивания. Можно ногтями, кстати. А наличие пузырьков, оно как повлияет на изделие? Не очень красивая будет, Поверхность? да, неровная поверхность, будет более пористая. То есть это чисто визуальная история, да? Да. Ее, конечно, можно зашлифовать, но если это будет на обороте, например. Так. Так, а я пока залью нашу вазу. Так, ну вот мне вот удобно ногтями простукивать. И вообще, когда работаешь с гипсом, желательно работать в перчатках, потому что он очень сушит кожу. Вот. Ну, сегодня в виде исключения, но без перчаток ничего страшного. Да. Итак, мы простучали. Пусть пока это все застывает, но у нас уже готовы вот такие вот мелкие изделия. Так что можете попробовать вынуть из формы. Да, так, это у нас были остатки, да, того Ага. гипса. И, ну, а вообще вот такие формы мы на что используем? Ну, вот как вы сказали, ароматизаторы можно сделать, да? Можно как дополнение к подарку. Например, если там на подарок собираете вот эту вот коллекцию, так скажем, вазочку, шкатулочку. И это как небольшое дополнение. Глядите, какой милый ангелочек получился. Также можно такие мелкие наборы дарить детям. Вот, и в комплекте еще прилагать акриловую краску, и детки раскрашивают. А, По то есть сам своему себе, усмотрению. да? Да. Так, а вот здесь у нас погрешность есть. Мы ее как-то сточить должны или так? Можно ее будет сточить, если сейчас вот гипс, он уже такой более, так скажем, затвердевший, мы его будем стачивать. У меня сейчас под рукой нету, но обычно, если тоненький, я их, получается, подламываю и уже потом прохожусь непосредственно пилкой специальной. Милота милейшая, да? Все такое прям ананасик. Интересно так вытаскивать из молда, да, ту или иную деталь, потому что думаешь, а что же там, что же там? И вот вытащив оттуда из молда уже вот этот ананасик, видишь, какая красота получается. Потому что с этой стороны ты еще не понимаешь, что там внутри, а вот с этой стороны уже понимаешь. Итак, пока мы ждем высыхания наших интересных таких изделий из гипса, чем займемся? Так, ну, у нас уже, получается, высохли наши изделия, мини-изделия из гипса. И сейчас я хочу, чтобы ты даже, получается, нанесла аромат, который тебе больше подойдет. Так, а это у нас просто Это отдушки специальные. специальные. Их можно использовать и для гипса, и также при формировании свечей. Ой, как вкусно, сладенько. А, это ежевика. Так, и это клубника, ваниль. И то хорошо. Вкусно. Можешь выбрать любой аромат и, получается, Что надо сделать? капнуть на само изделие, и оно будет уже Издавать аромат. издавать аромат. Ага. Так, а много надо? Пару капель буквально. Гипс он Опс. очень хорошо впитывает в себя. Все, вот так? Да. Так. И вот так. Так, так. Все. Теперь оно впитает как губка, и будут у нас такие
ароматизированные Да, гипсовые наши изделия, да. изделия. А нужно ли покрывать это лаком или чем-то еще, чтобы сохранить как-то? Например, тут вот можешь фигурку взять. Вот эту Ага. матовую, да? Матовая, она получается чисто гипс, она еще ничем не покрыта. Вот предлагаю раскрасить, тут у нас как изображена пара и сердечко. И вот можно раскрасить, получается, само сердце перед покрытием лаком. Добавить акцент, так сказать. Да, сейчас мы сначала красочку нашу перемешаем. Лучше использовать акриловые краски. Мгм. Они как бы более идут насыщенные у них оттенки, и плюсом того, что они как бы на гипсе очень хорошо ложатся. Ну а в целом вообще с гипсом работать не только приятно, да, некий антистресс там и так далее, да, а в целом это достаточно бюджетный вариант, да, потому что, ну, сам гипс, я так понимаю, не очень дорогой, да? Да, тут как бы, например, молды в основном играют большую роль Вот при эти затратах. формочки, да. Но А опять так же, краски акриловые доступны, вот эти потали, блестки, их хватает надолго, потому что мы их используем там всего по чуть-чуть, да, да? тут получается как бы расход вообще идет очень минимальный. Мгм. Например, на вот это вот все мы потратили где-то 1 килограмм гипса всего лишь. Вот, себестоимость минимальная, зато целая коллекция всего, да. всего у нас Так, получилась. ну и теперь наша задача сделать яркое сердце. Давай ты это сделаешь, я сейчас что-нибудь не то сделаю, и все. И Забей, будет давай. провал, да, будет провал. Так, Так, мы набираем небольшое количество краски на кисть. И вот такими вот движениями, получается, раскрашиваем. Придаем, так скажем, лицо нашей фигуре. так, ну а в целом по акрилу можно и с красками работать, да, и лак, да, и вот, а если, допустим, приклеивать какие-то детали, условно, стразы, там, я не знаю, может быть, что-то, ну, вот такое эффектное, оно стерпит это все или нежелательно? Нет, можно. Можно на акриловый лак также наклеивать сверху. Сначала покрываем наши изделия лаком, вот, а потом уже прикрепляем, получается, стразики. Вот, и также будет в уходе очень хорошо за ним ухаживать. Пыль, например, если какая-то будет оседать, влажной тряпочкой можно по акриловому лаку спокойно проходиться. Мгм. Так, ну вот у нас уже получилось такое вот сердечко. Мгм. Вот его потом можно, например, эту фигуру, пусть пока она в горизонтальном таком положении полежит, покрыть лаком, и сердечко наше будет, например, ярким пятнышком. Да, в этой Вот, композиции. В этой композиции. Тем временем наш мастер-класс уже подходит к концу, и, конечно, как мы говорили в начале, необходимо около получаса, а лучше подольше, да, чтобы наши изделия подсохли. Но, в принципе, первые две мы можем открыть. Да. У меня это была подставочка, вот вместе с краской, да, когда мы добавили у Тани это. У меня статуэточка получается пара. Итак, самый волнительный момент. Нужно аккуратно это все. Сначала мы проходимся по краям, чтобы это вот запустить воздух. Вот. И потихонечку извлекаем. Так, сначала Таня пусть. Здесь нужно тоже проявить терпение, да, потому что можно сломать конструкцию, да? Да, тут очень аккуратно, потому что гипс у нас еще очень сырой. Вот. Ну, наше Идеально. изделие не пострадало. Идеально. Все хорошо. И даже не надо ничего подтачивать, все линии прям четкие-четкие, да? Да, можно только будет тут вот границы чуть-чуть подпилить, и все. И давать Так. высохнуть нашему изделию. Теперь моя очередь. Так, сделали. Но здесь чуть-чуть потоньше, да, поэтому, думаю, проблем не должно быть, да? Да, он более должен схватиться быстрее, нежели чем эта форма. И как уже говорили о том, что вот происходит химический процесс, изделие теплое. Гипс вот теплый сейчас. И вуаля. И у нас готова подставочка. Но вот здесь вот есть шероховатости, да, у нас по краям. Это чем отрабатывать будем? Так, это специальная шкурка у нас такая есть, затирочка, пилочка. Вот. И потом я уже, когда высохнет, потому что сейчас, если я буду мокрый делать его, он просто скатается в кашу. Поэтому даем высохнуть еще немножечко этому изделию, и потом шкурочкой все это необходимо зашкурить. И в принципе вот в таком матовом варианте уже можно использовать, да? Да? Не оставляет следов, там, вот посмотрите, допустим, да, там, если кажется, что оно будет как мел, да? Нет, на самом деле нет, но а если покроете лаком, а лак какой должен быть? Акриловый тоже. Тоже Это вот у акриловый. меня такой вот акриловый лак, но здесь он глянцевый идет. Вот.
им очень хорошо работает, потому что если, например, лак сильно густой, то можно добавить воды и как бы продолжить с ним работать. Так же самое, что и с гипсом. То есть вода спасает. Спасает, все, выручает, да? Что ж, Татьяна, спасибо большое за прекрасный мастер-класс. Мы восхищаемся той красотой, которую ты создаешь. Видно сразу, что творческий человек, да, ты. Ну и пусть у тебя побольше будет идей, побольше благодарных клиентов, кто приходит на твои мастер-классы. Ну и, конечно, твори, созидай, потому что у тебя это хорошо получается. Спасибо большое. Ну а мы уже увидимся скоро. До новых встреч. Пока-пока.